Добрый день, дорогие друзья, вы смотрите канал Xstate. Сегодня мы рассмотрим с вами 120 интересных фактов о странах Европы. Совсем недавно количество моих зрителей перевалило за 120 тысяч человек. И я буду очень рад, если вы будете не только подписываться на мой канал и следить за моими видео, но и не забывать ставить большой палец вверх. Давайте соберем 1000 лайков, и я как можно скорее выпущу новые видео. Если вы впервые на моем канале, не забывайте подписываться на него, возьмите себе что-то вкусное и поехали! В Нидерландах работник, потерявший работу, получает 80% своей зарплаты в течение следующих 24 месяцев. Название Франция происходит от германского племени франков. Нидерланды предоставляют жилье и работу для людей с ограниченными возможностями. Букингемский дворец был построен на месте публичного дома в 1702 году. Франция почти в 2 раза больше Польши. Германия является вторым по величине потребителем пива в мире, Ирландия на 1-м месте. В королевстве Великобритания, когда вам исполняется ровно 100 лет, или вы отмечаете 60-летие свадьбы, вы получаете личное письмо от королевы. Во всяком случае, именно так было до недавнего времени. Во Франции проживает около 1 миллиона поляков. Фортепиано и скрипка – европейские изобретения. Самая лесная страна в Европе – Финляндия. Гамбургеры получили свое название от города Гамбург. В 1860 году в Неаполе, Италия, изобрели пиццу. Во Франции производится 400 сортов сыра. Крупнейшие города Европы – Париж и Лондон. Если бы не европейцы, Соединенные Штаты Америки не существовали бы сегодня. Любимые блюда шведов – кебаб и пицца. В Германии 70% автомагистралей не имеют ограничений скорости. В Швеции часто можно встретить людей старше 80 лет, которые выглядят на 50. В Италии совершенно нормально жить с родителями до 40 лет. Около 6 миллионов лет назад произошел Мессинский кризис. Во время этого события Средиземное море почти полностью испарилось. Название Испания происходит от слова «Испания», что означает «земля, богатая кроликами». Что касается площади суши, Европа всего на 2% больше Канады. Португалия имеет одни и те же границы с 1139 года. В результате это самая старая страна в Европе с неизменными границами. Около 25% лондонцев родились за пределами Великобритании. Лондонцы говорят более чем на 300 языках. Испанский – это второй по распространенности язык в мире. На нем говорят более 390 миллионов носителей языка. Официальное животное Шотландии – единорог. В составе Шотландии около 790 островов, 130 из которых населены. Самая большая в мире колония муравьев была обнаружена в Европе. Эта колония была 6000 километров в длину и простиралась от Атлантического побережья Испании до северной части Италии. Кстати, не так давно выходило отдельное видео, которое я посвятил муравьям. Если вы любите этих милых насекомых, то посмотрите и это видео чуть позже. Подсказка на него всплыла прямо сейчас в правом верхнем углу. В истории Европы есть период, который по-прежнему полон загадок и интриг.
Этот исторический период, известный как эпоха миграции, произошел, когда различные племена достигли Европы, и по оценкам он закончился примерно в 500 году нашей эры. Причины этого массового переселения племен остаются неясными по сей день, и письменных свидетельств об этом мало. Во многих европейских странах действуют странные законы. Например, в Швейцарии запретили смывать за собой воду в туалете после 22:00. На даче также запрещено стричь газон и стирать одежду по воскресеньям. Во Франции действует закон, запрещающий называть свиней Наполеон. В Великобритании незаконно умереть в палате парламента. В Греции запрещены все формы электронных игр, не только азартные, но и безобидные игры, такие как интернет-шахматы, пасьянсы и большинство мобильных игр, в которые вы играете на своем телефоне или компьютере. По законам географии Европа не является континентом. Европа названа в честь финикийской принцессы по имени Европа. Ее соблазнил греческий бог Зевс, когда он замаскировался под быка. В Берлине больше ресторанов донер-кебаб, чем в Стамбуле. Строительство знаменитого храма Святого Семейства в Барселоне занимает больше времени, чем строительство пирамиды. Оно было начато в 1882 году и еще не завершено. Самым посещаемым местом в Европе является парижский Диснейленд. На самом деле выставлен только 1% предметов, хранящихся в Британском музее. Самый высокий туалет в Европе находится на Монблане, на высоте более 4200 метров. Бельгия имеет самую густую сеть железных дорог в мире. 113 008 километров на 1000 квадратных километров. На строительство Пизанской башни ушло почти 200 лет. Круассаны были изобретены в Австралии. Болгария является старейшей страной Европы и не меняла своего названия с 681 года. 40% населения Греции проживает в столице страны Афинах. Кстати, про Афины и про многие другие города и их достопримечательности выходили видео на моем канале. Можете найти все их в отдельном плейлисте, который называется «1000 достопримечательностей мира». Промышленная революция началась в Европе в конце 18 века. Первой страной, присоединившейся к промышленной революции в Европе, была Великобритания. В Исландии самый низкий процент лесных площадей. Демократия была изобретена в Европе почти 2000 лет назад. Медведь – самый крупный хищник в Европе. Россия занимает 40% всей суши Европы. Вероятно, от 80 до 90% территории Европы когда-то были покрыты лесами. А как вы думаете, насколько это возможно? Напишите в комментариях. Во время Первой мировой войны было мобилизовано более 60 миллионов европейцев. Самыми известными музыкантами Европы являются Бах, Моцарт и Бетховен. Согласно докладу Всемирного банка, Монако является самой богатой страной в мире с точки зрения ВВП на душу населения. Многие из величайших империй в истории имели свои штаб-квартиры в Европе, такие как Британская империя, Французская империя и так далее. Известные европейские философы включают Сократа, Аристотеля и Платона. О них и о многих других греческих философах не так давно выходило отдельное видео на моем канале. В Европе находится самая маленькая страна во всем мире.
Европа также называется луна Юпитера. В Европе один из самых низких показателей рождаемости в мире. Этна – крупнейший вулкан Европы на юге Италии. Англия – это страна-основатель крикета. Хорватия была первой страной на континенте, которая боролась с рабством. Обе мировые войны в основном были сосредоточены в Европе. В национальном гимне Испании нет слов. В Исландии совсем нет комаров. Ни одного. Средние века в Европе длились вдвое больше, чем Соединенные Штаты были нацией. В России более 13 тысяч нежилых населенных пунктов. Гренландия – самый большой остров в мире. Во Франции в каждом городе есть улица Виктора Гюго. Подземные эскалаторы Лондона каждую неделю проходят вдвое больше, чем окружность Земли. В аэропорту Брюсселя продается больше шоколада, чем в любом другом месте мира. На душу населения в Швеции больше всего Макдональдсов в Европе. Благодаря лохнесскому чудовищу Шотландия ежегодно получает от туристической деятельности эквивалента 7 миллионов евро. Чтобы добраться до Африки из Испании на пароме нужно всего полчаса. В Европе находятся две страны, которые полностью не имеют выхода к морю из-за Италии. Знаете их? Напишите их название в комментариях. Европейский Союз – международная организация, в которую входят 28 европейских стран. Несмотря на то, что Европа – небольшой континент, на нем проживает несколько десятков народов. Лихтенштейн – очень маленькая страна. При последнем участии этой страны в военной операции в 1866 году было отправлено 80 солдат и возвращено 81. Они просто подружились с одним человеком в Италии. Ватикан также является самой маленькой страной в мире. Финляндия и Северная Корея разделены только одной страной. Рим был первым городом в мире с миллионным населением. А если вы хотели бы знать больше о Древнем Риме и других античных прелестях, такое видео есть на моем канале, и оно очень интересное. Рекомендую посмотреть его каждому. Стамбул – самый большой город в мире, расположенный на двух разных континентах. В Норвегии и на островах Шпицберген насчитывается около 1190 фьордов. Монако – самая густонаселенная страна в мире. Волга – самая длинная река в Европе, за ней следует Дунай. В Европе нет пустынь. В Европе проживает 880 миллионов человек. Великий символ США, статуя свободы, изначально был построен во Франции, а затем передан Соединенным Штатам в подарок. Эйфелева башня в Париже, высота которой составляет 320 метров, приобрела огромную популярность. Этот памятник является самым посещаемым памятником в мире. В Европе есть самые старые вулканы в мире, самые известные из которых Этна и Везувий. Самые маленькие и самые большие страны мира – это европейские страны Ватикан и Россия. В то время как смерть печальна в большинстве культур, в Северной Румынии у людей другая точка зрения. Они приветствуют смерть на веселом кладбище. На кладбище много красочных надгробий с росписями, оригинально и поэтично описывающими как захороненных здесь людей, так и сцены из их жизни.
Величайшая империя в мире также является европейской. Британская империя в свои лучшие дни занимала четверть мира. За исключением Австрии, все страны Европы говорят на языке, названном по названию страны. Официальный язык Австрии – немецкий. В Германии допустимое содержание алкоголя в крови для людей, управляющих транспортным средством, составляет 0,5 промилле. В Швейцарии служба в армии длится всю жизнь. Женщинам в Дании запрещено носить парики. Мост Большой Бельт в Дании – самый большой мост в Европе. Длина моста составляет 18 километров. В России проживает около 200 тысяч поляков. В России одна из немногих безалкогольных зон – это ресторан «Макдональдс». Марек Каминский – поляк, который был первым человеком в мире, покорившим северный и южный полюса в течение одного текущего календарного года. Первая телефонная книга была создана в Англии. Это было более 130 лет назад. В ней было всего 25 имен. Один из самых богатых людей, живущих в Португалии, известный футболист Криштиану Роналдо. Он сколотил состояние в 400 миллионов долларов. Столица Испании – Мадрид. Самая зеленая столица Европы. 80% Греции занимают горы, а тысячи английских слов происходят из греческого языка. Тогдашний министр культуры запретил трансляцию техасской бензопилой в кинотеатрах Украины. Дольше всех в Европе живут итальянцы. В Швеции мы можем пережить очень страшный праздник. Это фестиваль маринованной сельди, который открывает сезон продажи и подачи маринованной сельди. Мега-бордель Паша – это дом удовольствия, расположенный в Кёльне. Его площадь 9000 квадратных метров и 126 комнат, высотой в несколько этажей. Здесь работает около 120 женщин и 80 других работников сферы услуг. Это самый большой бордель в Европе. Ежедневно сюда приезжают более 1000 клиентов. Самое длинное административное название в Европе состоит из 58 букв. Оно означает «Церковь Святой Марии на пруду среди белых орешников рядом с водоворотом под Красной пещерой в церкви Святого Тесилия» и является вторым по длине географическим названием в мире. Хотите узнать, как оно пишется? Я обязательно оставлю для вас эту информацию в закрепленном комментарии под этим видео. Самый южный фьорд в Европе находится в Черногории. В Неаполе есть вулкан, который может извергаться. Это может произойти в любой момент. В основном извержения происходят под водой. В Норвегии, Финляндии и Исландии запрет на алкоголь был введен раньше, чем в США. В одном чешском домике веселья ничего не нужно платить, если согласишься на наличие камер, которые будут записывать твои розыгрыши-подсказки. Дорогие друзья, пишите в комментариях, какие еще интересные факты о Европе вы знаете. Будет интересно прочитать. Если вы не согласны с каким-либо фактом, присылайте тайм-код на него и развернуто высказывайте свою мысль. Подискутируем. Не забывайте, что на канале до этого видео каждую неделю выходило много интересных работ. Я уверен, все их вы точно не видели. Если вы до сих пор не поставили большой палец вверх, обязательно поставьте его. А если не подписаны на канал, подписывайтесь, но при условии, что вы будете и далее смотреть каждую мою работу. Подписка ради подписки мне не нужна. Мне было приятно делать это видео для вас. До новых встреч. Пока.